Укротители. Солисты, заслуженные артисты Республики Башкортостан Эльвира Ахметова-Набиева, Ринат Мажитов.